2008 год для наших народов был переломным годом, особенно по итогам, скажем так, да, признанию суверенитета Абхазии и Южной Осетии России. Мы все понимаем, что непосредственно предшествовала война против Южной Осетии. Окончание этой войны и принуждение Грузии к миру, чего добились вооруженные силы Российской Федерации. Понятно значение героического сопротивления осетинского народа. И в итоге 12 августа завершилась операция, означавшая провал грузинской операции против Южной Осетии, которая называлась «Чистым полем». И ваш народ получил безопасность. Самое главное, безопасность была восстановлена и безопасность и миротворческих сил, которые были расположены и находятся, в общем-то, на вашей территории. А в Абхазии в этот же день тоже завершилась операция, которая закончилась освобождением Кадорского ущелья, что означало восстановление целостности Республики Абхазия. Так что для нас с вами это очень важная дата, очень замечательная, ключевая, переломная и так далее. Хотя наиболее переломное, с моей точки зрения, событие произойдет позже, 26 августа. Вот сегодня я хотела бы у вас спросить, с каким настроением, с какими надеждами ваша республика отмечает этот день? Прежде всего, я вас хочу поприветствовать из столицы независимой Южной Осетии, города Цхинвал. Хочу приветствовать всех, кто нас сегодня слышит или видит. Приветствовать всю нашу братскую Абхазию. Действительно, в этот день завершилась, видимо, самая масштабная операция на территории всем Южном Кавказе. Завершилась так называемая пятидневная война. И наши народы, наши страны уже стали на уверенный путь обретения независимости. И мы с вами действительно будем широко отмечать этот день, 26 августа, день признания государственной независимости Республики Абхазия и Республики Южная Осетия. А сегодняшний день, конечно, для нас тоже, как и для всей Абхазии, является днем победы против нацизма, против неонацизма, против грузинского фашизма. Эту борьбу наши народы вели уже с развалом Советского Союза. Начались эти процессы, мы все с вами были свидетелями этого. И целенаправленно мы шли к тому, чтобы обрести независимость, самостоятельность, чтобы сами решать свою судьбу. И у нас в Осетии и сегодня в Абхазии, конечно же, это знаменательный день. Я хочу поздравить с этим днем братский абхазский народ и своих соотечественников. Это очень для нас приятный день. Недавно, вы правильно отметили, был печальный день, 8 августа, 12-я годовщина со дня вероломного нападения наших южных соседей на Южную Осетию. Да, действительно, мы в этот день и в эти дни, в те 5 дней потеряли очень много наших граждан, мирных граждан, наших братьев и сестер, офицеров и солдатов нашей армии. Вы знаете, что если бы не своевременное решение руководства России ввести ограниченный военный контингент на территорию Южной Осетии, конечно, эти жертвы были бы более многочисленные, и мы стояли на пороге гуманитарной катастрофы, потому что вся инфраструктура после этих варварских ракетно-артиллерийских обстрелов была уничтожена, обесточена вся страна, летнее время, и все вот такое нагромождение могло привести к еще более тяжелым последствиям. И мы, конечно же, благодарны руководству России за эти трудные, но своевременные, единственно верные решения на тот период.
Я понимаю, что вместе с ощущением праздника, да, вот мы все помним тех, кто погиб, и вот эта боль о погибших, конечно, не проходит, прошло не так уж много времени, вот, хотя вот со времени нашей вот войны, победы и так далее прошло достаточно больше, да, 28 лет, все равно вот эти раны очень живые, и сегодня я понимаю, что ваш народ, отмечая этот праздник, я вначале, даже если вы увидели, не начала обратили внимание, с поздравления не начала, значит, беседа с вами, потому что мы понимаем, насколько все это переливается и перекликается с той трагической историей, которая разыгралась вот начиная с 8 августа. То, что вы назвали гуманитарной катастрофой, такая оценка была еще тогда, в 2008 году, насколько мне помнится. Главное, что она была завершена, она была закончена. И сегодня мне хотелось бы на этом этапе вашего развития, когда ситуация, она, конечно, уже коренным образом изменилась, мне хотелось бы знать, чем вы живете, какими надеждами и каковы, в принципе, приоритеты внешней политики. Что для вас сейчас самое главное, вот именно с точки зрения внешней политики Республики Южной Осетии? Я начну ответ на ваш вопрос с текущего момента, как говорили раньше. Сегодня Южная Осетия, как и, в принципе, весь мир, борется с известной и надоевшей уже, значит, инфекцией COVID-19. У нас приняты с самого начала вот этого, значит, мирового процесса меры. Мы полностью закрыли все наши границы. Граница с Грузией полностью закрыта, нет никаких передвижений ни в одну, ни в другую сторону, потому что ситуация в соседней стране оказалась критической. Там умалчиваются количество и заболевших, и погибших, и вылечившихся. Абсолютно искаженная статистика слышится оттуда. И мы полностью отгородились. Что касается режима работы границы с Российской Федерацией, то, естественно, работают те постановления правительства Российской Федерации, которые касаются пограничных пропусков с любой страной, с которой граничит Российская Федерация. Но со своей стороны мы также ограничили передвижение наших граждан и в одну, и в другую сторону. Поэтому на сегодняшний день у нас заболевших 0. Их всего-то было где-то около 37-38. Все они прошли карантинный период. И те люди, у которых был выявлен это замечательно. С этим вирус, тоже вас поздравляем. Ну, жесткие меры, конечно, но народ понимает наш, что надо принимать жесткие меры, чтобы оградить всю страну, все население от этого вируса. Вот. Но постепенно этот режим у нас тоже вот сейчас начал смягчаться, и уже какие-то пошли послабления, и мы, дай бог, выйдем вот из этого периода ковида, ну, без потерь, дай бог. Сейчас говорить о каких-то, о какой-то активной внешней политике, видимо, рано, да? Вот на этом этапе, видимо, тяжело об этом говорить. Ну, что касается нашей внешней политики, она не потеряла своей активности. Конечно, меньше стало участия в каких-то международных форумах, каких-то международных встречах. Но все, что касается контактов, все, что касается международного общения, все это происходит. Мы участвуем в каких-то дистанционных международных переговорах, пытаемся продвигать наши позиции вот в этих условиях. Это у нас получается. Конечно, с
со временем, когда откроются и международные аэропорты, и будет возможность летать, мы уже в явочном порядке продолжим нашу внешнюю политику. Ну, приоритетами нашей внешней политики, конечно же, остается укрепление, расширение всесторонних связей с нашими братскими странами. Это, конечно же, в первую очередь Российская Федерация, наш ближайший сосед. И эти отношения носят и братский характер, и межгосударственный характер. Кстати говоря, во время вот этой пандемии мы с Российской Федерацией подписали целый ряд межправительственных соглашений. Это делалось в Москве, делегируя полномочия нашему посольству в Москве. И таким образом несколько соглашений вступили в силу. Мы будем развивать эти отношения. Мы будем развивать отношения с нашей братской Абхазией, с другими странами, которые признали нашу независимость. Что касается развития наших отношений в дальнейшем, мы сегодня утром с большим удовольствием ознакомились с комментариями, с интервью президента Абхазии Аслана Георгиевича, где он в очередной раз заявил о позициях Абхазии и выстраиванию отношений с Республикой Грузия, соседней республикой. Вот то, что было заявлено сегодня, это полностью соответствует и нашему курсу, и позиции нашего президента, и нашей страны. Это означает, что тот курс и та линия в защите наших суверенитетов, в защите интересов наших народов продолжается, и другого пути нет. Спасибо большое. Вы знаете, как-то недавно совсем по скайпу мы общались с представителями Северо-Осетинской республики, Алании, по поводу ситуации, связанной с пандемией. И во время интервью министр здравоохранения Северной Осетии, если не ошибаюсь, именно он сказал о том, что и Южная Осетия оказала помощь Северной Осетии в условиях вспышки пандемии. И конкретно было сказано о том, что вы предоставили им аппараты ИВЛ. Честно говоря, нам было очень приятно это слышать. Можно ли говорить о том, что вы неплохо подготовлены были к этой ситуации, что даже позволили себе помочь в этой непростой ситуации, хотя у вас ситуация достаточно стабильная, связанная с коронавирусом, помогли своим братьям? Конечно, в этой ситуации мы были готовы. У нас достаточно хороший уровень медицинского обслуживания, введены были в такие комплексы, как, например, новый абсолютно с нуля родильный дом, поликлиника новая, новый корпус, как раз вот инфекционный корпус был введен в начале прошлого года. Но это, конечно, мы совсем даже не думали о том, что когда-нибудь будет пандемия. Просто вот такой процесс идет у нас в республике. И, конечно же, этот научный медицинский центр, он был оснащен всем тем, что обычно вот бывает необходимо. И когда мы увидели ситуацию, следили мы за статистикой и как в России, и как в Грузии, и как в мире и так далее, мы видели, что в Северной Осетии ситуация была нехорошая в этом плане. А мы, как я вам сказал уже, мы приняли меры для того, чтобы этот вирус не просочился к нам. И когда была такая необходимость, то наш президент Анатолий Бибилов, он принял решение поделиться. Конечно, это решение было правильное. Конечно. Это позволило выиграть время, а потом уже подоспела помощь. Нам очень приятно наблюдать за вашим развитием, за вашими успехами.
Я надеюсь, что экспертное сообщество Абхазии и Южной Осетии будут более тесно взаимодействовать. Что касается нашей телерадиокомпании, очень активно мы всегда интересуемся событиями, которые происходят в Братской Юго-Осетинской Республике. И в эти дни мы очень много даем материала как раз-таки по событиям в Южной Осетии. Так что в нашем эфире Южная Осетия, Братская Республика представлена очень хорошо. По крайней мере, это все делается от души. И мы хотим вам пожелать, чтобы больше не повторилась эта война, и чтобы начатый старт, скажем так, вот еще с 2008 года на признание суверенитета, на более, скажем так, серьезное и сильное позиционирование в международных отношениях нашей республики и вашей республики, оно получило развитие. Желаем вашему народу и вам лично, и вашему руководству, вашему президенту здоровья и всех благ. Большое спасибо. Я тоже со своей стороны хочу поблагодарить вас. Я хочу воспользоваться этой возможностью и еще раз передать большой привет всей Абхазии, всем моим друзьям, моим братьям, которые там живут, которые знают меня, которых я знаю уже очень-очень много лет, всю жизнь. И хочу еще вот в завершении сказать, что 14 августа Абхазия будет отмечать скорбную дату начала той самой страшной войны. И я хочу, чтобы все знали, что наши добровольцы, которые воевали тогда в Абхазии, которые приехали в первые дни, они соберутся здесь, в Цхинвале, проведут вот такой скорбный вечер, вспомнят те дни, вспомнят своих друзей, которые погибли, вспомнят своих друзей, которые там в Абхазии сейчас есть, и на Северном Кавказе, которые общим фронтом тогда выступили против агрессоров. И дай Бог, чтобы это братство крепло, дай Бог, чтобы больше не было войны, и был мир на земле Апсны и на земле Республики Южная Осетия. Да, мы очень надеемся, что вместо чистого поля грузинского в Южной Осетии состоится экономически, политически, культурно процветающее самостоятельное государство. Всего вам хорошего.